почему в Демассии началось восстание магов, почему Люкс во всем виновата, и все, чего вы хотели бы узнать о предыстории Mageseeker. В этом ролике вы узнаете ответы на самые интересные вопросы о лоре игры. Ролик обещает быть интересным. С вами Почи, и мы начинаем. О чем игра Mageseeker? Регион, в котором происходит действие, Демассия. Это великолепное королевство, которое было основано как убежище от магии после чудовищных рунических войн и построено на волшебном петриците, особом белом камне, который как раз ослабляет магическую энергию. Демассия стала местом, где было безопасно. Безопасно для всех, кроме самих магов. Способность к магии появляется у детей с рождения во всей Рунтере, в том числе и в Демассии. Но здесь этот дар считают недугом. Магов заключают в тюрьмах, мучают их или ссылают за пределы охраняемых территорий. Демассия словно застряла на одном месте. Изолировалась от внешнего мира, она сфокусировалась на угнетении магов, а не на создании процветающей империи. Люди с природным от рождения талантом к магии живут в страхе. В этой напряженной обстановке многие из тех, кому Демассия раньше покровительствовала, начали искать других союзников. Стали поговаривать, что золотой век Демассии миновал, и если страна не сумеет приспособиться к изменениям, а многим кажется, что ее жители на это не способны, закат ее неизбежен. И все это значит... Великое восстание магов начнется сегодня! Игра начинается с побега нашего главного героя по имени Сайлас из тюрьмы, куда его заточили охотники на магов. В этой игре мы повстречаем уже знакомых нам Люкс Краунгард, ее брата Гаррена, некогда крылатую защитницу Демассии Моргану, принца Джервана IV и его телохранителя дракона Шиванну. Mageseeker повествует о свержении власти в Демассии. Сбежав, наш маг Сайлас сражается при помощи цепей, которыми его когда-то сковали, чтобы одолеть охотников на магов и спасти страну от тирании. И именно он возглавит восстание. Сайлас жаждет разбить трон вдребезги и создать новое государство. Без короля, без дворян, без клеток. Итак, почему все маги в Демассии в розыске? Почему магия запрещена? Магию здесь считают заражением, болезнью, пороком, врожденным недугом. Без этих законов, по мнению демассийцев, великая цивилизация уже погибла бы. Демассийцы боятся повторения новой рунической войны, пусть это и было 1000 лет назад. Многие, кто с ужасом обнаружил в себе этот дар или проклятие, едва могут его контролировать. Оттого они считаются опасными. Например, одна из наших героев, Люкс, не справляется с контролем своего света. Единственное, чего она хочет, это чтобы кто-нибудь научил ее управлять этим светом. Но также она надеется, что когда-нибудь справится сама. А что за рунические войны, из-за которых в Демассии так боятся магов? Во время рунических войн магию никто не контролировал, и она едва не погубила Рунтеру. Наш орден защищает Демассию от магии, уничтожая ее на своей и чужой территории. Цитата из практического руководства охотников на магов. Это произошло 1000 лет назад. Мировые руны, могущественные волшебные силы, создавшие мир Рунтеры, некогда хранились в древнем ордене. Несмотря на все усилия ордена, вскоре о существовании рун стало широко известно. Практически никто не имел ни малейшего представления об значимости или о скрытой в них мощи. Однако абсолютно все рассматривали руны как оружие для борьбы с соперниками. После падения Гелии, места, где хранились руны, множество опасных магических артефактов попали не в те руки. Над поле под Хомом знаменитый маг Тириус и его ученик Райс стали свидетелями первой жестокой атаки, положившей начало руническим войнам. Это зрелище будет сниться Райзу до конца его необычайно долгой жизни. Вскоре великие цивилизации уничтожили друг друга. Война закончилась. А Райзу стало ясно его предназначение, унаследованное от учителя. Рунтера находится в смертельной опасности, пока по ней гуляет хоть одна мировая руна. Демассия и потомки тех, кому могучий Орлон помог спастись от рунических войн и заложить фундамент будущей державы, до сих пор живут по заветам, позволившим их предкам выжить и достичь процветания. Именно после всего этого образовалась Демассия и была основана организация искателей магов.
страх и ненависть перед магией передавался из поколения в поколение в сердца демасийцев. Может, демасийцы и правы в своих опасениях, ведь по Рунтери поползли новые слухи о мировых рунах, а люди уже позабыли, какую цену они однажды заплатили за их силу. Итак, а кто такие искатели магов? Это демасийский орден, которому поручено обнаруживать и сдерживать магию в стране. Несмотря на все это, в рядах искателей магов есть несколько магов, потому что быть искателем – это единственный способ для мага безопасно стать признанным гражданином Демасии. Их можно узнать по особым полумаскам, закрывающим одним глаз. Она показывает, что они действуют в соответствии с официальными полномочиями от имени трона Демасии, а не в соответствии со своими социальными или военными титулами. Им не стыдно за то, что они должны сделать, чтобы уберечь Демасию от неконтролируемой магии, поэтому у них нет причин скрывать свою личность и носить маски на все лицо. Вернемся к главному герою. А кто такой Сайлас и как он оказался в тюрьме? Юный маг Сайлас из Дрэгборна некогда сам был охотником на магов. Его дар заключается в том, что он видит магию в любых ее проявлениях, и в детстве именно эта способность помогала ему избежать заточения. Исполняя свой долг на службе у охотников на магов, Сайлас впервые поверил в то, что у него может быть будущее, что он может послужить своей стране. И поэтому он добросовестно выполнял свою работу и даже гордился ею. Однако мальчик был страшно одинок, ведь ему запрещали с кем-либо общаться, кроме кураторов. Через некоторое время его начинает терзать чувство вины за сломанные жизни. Однажды он обнаружил самого сильного мага на своей памяти. Это был крайне могущественный маг, имевший власть над молниями. Узнав, что это всего-навсего маленькая девочка, Сайлас не смог заставить себя выдать ее. Пытаясь заслонить дитя от охотника, он случайно прикоснулся к ней. Магия девочки прошла сквозь тело Сайласа, но не убила его, а вырвалась из его рук мощным неконтролируемым зарядом. Сайлас даже не подозревал, что способен на подобное, и, сам того не ожидая, погубил 3 человек, включая своего наставника, охотника на магов. Убийца. Самый опасный маг в Демасии. Такая слава закрепилась за ним. В ужасе он бежал, прятался от охотников, но недолго. Когда охотники нашли его, пощады ждать не пришлось. Хотя Сайлас был еще совсем юн, его приговорили к пожизненному заключению. Важно то, что именно Краунгарды кинули его гнить заживо за решеткой. Так Сайлас и оказался в тяжелых оковах из подавляющего магию петрицита. Его бросили в самую глубокую камеру в тюрьме для магов. Лишенный колдовского зрения, Сайлас теперь вынашивал планы мести своим судьям. Его сердце ожесточилось и уподобилось камню, сковавшему ему руки. Через 15 мучительных лет в тюрьме Сайласа начала навещать юная девушка из Ордена Просветителей по имени Люксиана Краунгард. Итак, что это за тюрьма магов? Тюрьма наполнена защитными монументами из петрицита, блокирующим способности магов. Сюда ссылают всех, в ком есть магический дар. Неважно, будь то дети, взрослые, их швыряют за решетку, мучают, а иногда ссылают в глушь, в незащищенные Демасией земли. Помимо издевательств, в тюрьме силы магов подавляют особым отваром. Чтобы их силы переставали действовать, им дают эликсир из петрицита, но эффект временный. Итак, почему Люкс во всем виновата? Однажды Люксиана Краунгард на правах высокого статуса своей семьи попала в эту тюрьму, чтобы посмотреть на все это своими глазами. Заточенного в самой глубине тюрьмы, Люкс нашла Сайласа, убийцу, самого опасного мага в Демасии. Хоть сперва она и испугалась его, но он сразу заприметил в ней дар к магии. И уже при второй встрече он попытался расположить ее к себе. Все, чего хотела Люкс, это научиться контролировать свои силы, которые стали спонтанно проявляться и могли выдать ее в любой момент. Сайлас стал ей в этом помогать. В ответ она приносила ему книги, которые могли показаться бы ему интересными. По мере их общения наивная Люкс влюбилась в него, а он просто манипулировал ей. Она чувствовала, что она в долгу перед ним за то, что он научил ее любить свой свет. Возможно, она увидела, что магию не обязательно подавлять, ее можно научиться контролировать. Возможно, она захотела такого будущего для своей страны, а он хотел совершенно другого. Мести и жестокой расправы над теми, кто сломал ему жизнь.
Рано или поздно в руки Сайлоса попала книга про мастера Дюрана, разработчика петрицита. Информации в ней о петриците было недостаточно, нужны были оригинальные рукописи. Очередными манипуляциями Сайлос побудил ее принести исходные рукописи Дюрана, где он узнал то, что помогло бы ему выбраться. Магия не уничтожается, а поглощается, и петрицитовый колос, наподобие Галлио, может потом ее использовать. Это понимание оказалось ключевым. Петрицит не уничтожает магию, а поглощает. Таким образом, петрицитовые оковы на его руках стали неким магическим аккумулятором. Нужно было всего одно касание, чтобы зарядить их магией и вновь управлять ею. Так почему и как Сайлос освободился? Вскоре в доме Краунгард выяснилось, что Люкс все это время общалась и сбегала к Сайлосу. В ответ на это Тиана, тетя Люкс, очень важная шишка, устроила публичную казнь Сайлоса. Она заперла Люкс под домашним арестом, а Сайлоса схватили и потащили на плаху. В этот же момент Люкс сбежала из дома и оказалась на площади, где проходила казнь. Прервав процессию, она пыталась донести людям, что он такой же, как все, несмотря на то, что он маг. Она верила в него, верила, что у него есть сердце и душа. Но он все-таки оказался чудовищем. Во время его казни Люкс коснулась его, и это было то, что ему нужно. Это было то самое роковое одно прикосновение. В это мгновение Сайлос позаимствовал ее свет, убив всех, кто присутствовал на казни, кроме Люкс. Освободившись, он освободил и остальных магов, после чего они учинили разрушительную ярость по всей Демасии. И вскоре они направились в королевский двор. Свободы достойны те, кто готов за нее сражаться. Вперед, братья и сестры! У Сайлоса свое видение справедливости и будущего Демасии, где все будут на равных, где не будет никаких дворян, которых он так любит называть свиньями. И Сайлос готов разговаривать только на языке насилия. Именно эти события были подробно описаны в комиксе Люкс. Он является своего рода предысторией игры. А кто убил короля Джарвана III? Оказавшись на свободе со своей армией магов, Сайлос направился в королевский двор. Там на его пути появился единственный сын короля Демасии Джарван IV. Одолев его, Сайлос хотел убить и его отца, Джарвана III. Но когда они прибыли в покой короля, к удивлению Сайлоса, Джарван III уже был убит. Принц был в ужасе, увидев труп своего отца. Он называл Сайлоса монстром и полагал, что отец был неправ, доверившись магам. Тогда Сайлос решил публично осудить и убить его сына Джарвана IV. Но Люкс освободила принца и вынудила Сайлоса и его товарищей-беглецов покинуть Демасию через канализацию. Джарван IV все еще уверен в том, что именно Сайлос убил его отца, однако это был не он. Короля убила именно Катарина. Именно об этом повествует недавно вышедший новый комикс «Катарина». Так, а о чем был комикс про Кату? К релизу игры разработчики выпустили новый комикс «Катарина», который является приквелом к Мейджсикеру. Содержание комикса раскрывает все, что происходило в Ноксусе в момент освобождения Сайлоса. А также комикс интересно пересекается с основным сюжетом. Там мы узнаем, что именно Катарина помогла Люкс добраться до Сайлоса в день его казни. Люкс отчаянно хотела спасти его, но ей пытались помешать стражники, которых Ката и отправила в мир иной, дав Люксиане уйти. Как итог, комикс о том, что Катарина окончательно заруинила мировую жизнь Демасии. Мы можем обсудить комикс в отдельном видео, если это вам будет интересно. Помимо Краунгардов и правящей верхушки Демасии, в игре будет еще Моргана. Так, а как Моргана связана с лором Демасии? Я очень люблю Моргану, и было бы неправильно с моей стороны не объяснить ее возможную роль в игре Мейджсикер. В Демасии красиво лгут. Сайлос в комиксе Люкс коснулся древних петрицитовых стен, которые все это время не уничтожали магию, а копили ее в себе. Заполучив способности некогда величественных созданий, а именно Морганы, Сайлос одолел принца. Моргана олицетворяет собой сострадательное правосудие, которое состоит в том, чтобы сначала прислушиваться к причинам преступления, а только потом решить, наказывать их или нет.
Моргана с детства сопереживала беженцам и всем, кого не принимало общество. Будучи совсем юной и зная, каково быть изгнанницей, она блуждала по окрестной глуши, разговаривая с магами-отступниками, а также со всеми, кого прогнали лишь потому, что сочли опасными. Прошло сотни лет, и со временем роль Морганы, как одного из крылатых защитников Демассии, ушла в тень. И теперь Моргана известна как леди под вуалью или божество, которому демассиец будет молиться, чтобы его близкие благополучно перешли в загробную жизнь. В настоящее время она проживает в тихом лесу за пределами Демассии, ожидая дня, когда она снова понадобится. И кажется, этот день скоро настанет. Я видела тебя в темнице, Сайлас. Слышала твои крики. Чувствовала твою боль. В игре также будет Шиван. Шиванна – существо, в сердце которого пылает чистейшая стихийная магия. Несмотря на то, что она кажется гуманоидом, при необходимости она может принимать свою истинную форму – форму устрашающего дракона, испепеляющего своих врагов огненным дыханием. Принц назначил ее своим личным телохранителем, и теперь она обучает и новобранцев. И мне действительно сложно судить о ее роли в Мейдж-Сикере. Персонаж Шиванны неоднозначен. Она частенько страдает отсутствием дисциплины и вспышками разрушительного гнева, но служит королю в королевстве, где все боятся магии. Однако я понимаю, ее принимают в Демассии из-за того, что в свое время она спасла принца Джарвана IV из лап смерти. И действительно хорошо служит защитником Демассии от драконов. А что сейчас происходит в Демассии? После смерти короля Джарван IV стал недоверчиво относиться к магам и публично объявил, что всем магам в Демассии не будет пощады. Письмо Джарвана III, главе искателей магов, изначально предназначалось для приема магов в Демассию, но из-за всего, что произошло, Джарван IV приказал Ксинджао сжечь его, и путь к союзу с магами в Демассии был навсегда отрезан. А освободившись из заключения, Сайлас стал уже не отщепенцем, а живым символом, новым гордым лидером для сломленных и угнетенных жителей Демассии. Тайно путешествуя по стране, Сайлас обрел последователей среди изгнанных магов, однако в глубине души понимал, что даже их общих усилий не хватит, чтобы свергнуть монархию. Именно поэтому Сайлас собрал своих самых верных сподвижников, раздобыл выносливых валов и отправился через северные горы в ледяную тундру Фрельйорда. Там он ищет новых союзников и источники стихийной магии из древних легенд. С их помощью Сайлас надеется разрушить систему, под невыносимым гнетом которой так долго страдал он сам и другие маги Демассии. Через месяц после побега Сайласа демассийские искатели магов начали систематически собирать и заключать в тюрьму или изгонять всех известных магов Демассии. Режим только ужесточился. Молодые и старые, опасные или безобидные, все люди, у которых были хоть какие-то следы магических способностей, были забраны из своих домов и семей. Эти радикальные меры привели к многочисленным восстаниям по всему королевству. Люди требовали, чтобы им вернули их близких. Итак, к чему все это приведет? Демассия сама создала такое чудовище, как Сайлас. С того дня, как завершились рунические войны, прошло уже 1000 лет, и мир уже давно изменился, магию уже давно научились контролировать и направлять ее во благо, но Демассия перестала прогрессировать, погрязнув во внутренних проблемах. Я ожидаю, что в Мейдж-Сикере Люксиане удастся предотвратить разграбление Демассии от рук Сайласа. Или же это за нее сделает Моргана. Ведь она некогда сущность справедливости, хоть и является покровителем угнетенных, но ее суд все равно справедлив. И в какой-то момент Сайлас окажется неправ в своей жестокости. Я всегда думала, что Демассия один из скучнейших регионов, пока не разобралась в нем побольше. А что думаете вы? Пишите в комментарии. Выпускаю этот ролик и бегу скорее проходить игру. Не забывайте поставить лайк и оформить подписку, если вам интересен лор Лиги Легенд. С вами была Почи, и всем пока! Тили-тили тесто, Гарен с Катариной, жених и невеста.